Подождите, не пролистывайте, потому что то, что вы сейчас услышите, может навсегда изменить ваше представление о BTS. HYBE только что сделал с Чингуком то, чего никто не ожидал. И реакция Тхэхёна была не просто эмоциональной, она была шокирующей. Фанаты называют этот момент днем, когда рухнул интернет. И как только вы увидите, что произошло на самом деле, вы поймете, почему Яремуай по всему миру в панике. В ту ночь огни внутри Софи Дом сияли ярче, чем когда-либо. Все выглядело идеально. Толпа кричала, световые палочки сияли фиолетовыми волнами, а баннеры с именем Чингука, написанным крупными буквами, высоко развивались на ветру. Камеры не переставали вспыхивать. Это должно было быть еще одно историческое выступление BTS, отточенное, контролируемое и безупречное. Но что-то было не так. Чингук стоял в центре сцены, улыбаясь, как всегда. Но улыбка не касалась его глаз. Его плечи были напряжены. Его взгляд постоянно уходил в сторону кулис, где плотной группой стояли сотрудники HYBE, перешептываясь, наблюдая и что-то обдумывая. Тхэхён заметил это сразу. Он знал Чингука достаточно долго, чтобы распознать малейшие изменения. То, как напряглась его челюсть, как сжались пальцы, когда он пытался сохранять спокойствие. Когда Чингук сделал шаг вперед, чтобы заговорить, возникла пауза в полсекунды, почти незаметная. Но Тхэхён почувствовал в ней тревожный знак. Что-то случилось за кулисами. После шоу участников немедленно провели в закрытую комнату для совещаний. Никаких камер, никаких шуток менеджеров, только напряженная тишина и серьезные лица. Дверь за ними закрылась на замок. Один из представителей HYBE откашлялся и пододвинул тонкую папку по столу прямо к Чингуку. «Нам нужно, чтобы вы ознакомились с этими изменениями», – осторожно сказал мужчина. «Они вступают в силу немедленно». Чингук открыл папку, и выражение его лица изменилось. Его руки замерли. Его губы слегка приоткрылись, пока он изучал страницы. Что бы там ни было, это не было просто изменением графика. Речь шла не о костюмах или хореографии. Речь шла о контроле. Тхэхён наклонился вперед. «Чон, что случилось?» Тихо спросил он. Чингук ответил не сразу. Вместо этого он медленно закрыл папку. «Они меняют мои сольные выступления», — наконец произнес он. Его голос был ровным, слишком ровным. «Они урезают мой творческий вклад, мою музыку, мои концепции и даже мои коллаборации». В комнате воцарилась тишина. «Говорят, это нужно для одобрения бренда», — добавил Чингук. «Вступает в силу немедленно». В этот момент глаза Тхэхёна потемнели, потому что это не было просто изменением графика. Это была попытка заставить его замолчать. И все в комнате это понимали. Тхэхён встал, его стул с громким скрежетом проехался по полу. «Вы не можете этого сделать», — сказал он, и его голос дрожал не от страха, а от гнева. «Вы не можете просто забрать его голос и назвать это стратегией». Сотрудники HYBE обменялись взглядами. И в этот момент что-то изменилось навсегда, потому что это перестало быть просто бизнесом. Это стало личным. После того, как Тхэхён встал, комната показалась тесной. Не физически, а эмоционально. Воздух сгустился. Даже менеджеры, которые до этого уверенно стояли у стен, внезапно занервничали. Взгляд Тхэхёна был прикован к представителям HYBE, его челюсть была напряжена, руки сцеплены по бокам. «Дело не в имидже бренда», — медленно произнес он. «Дело в контроле». Чингук посмотрел на него с удивлением и на мгновение с облегчением. Один из руководителей выдавил профессиональную улыбку. «Мы просто защищаем долгосрочный имидж группы». Тхэхён резко выдохнул, стирая его личность. Никто не ответил. Тишина была громче любого спора. Чимин и Джей Хоуп обменялись взглядами. Намджун выпрямился в кресле, его лицо было непроницаемым, но пальцы медленно сжимались, знак того, что даже он что-то скрывает. Чингук снова заговорил, на этот раз тише. «Значит, я больше не могу сам выбирать свою музыку». Руководитель замялся. «Не так, как раньше». Это было все, что Тхэхёну нужно было услышать. Он сделал шаг вперед, положив руки на стол. «Вы построили свою империю на их голосах. На его голосе. А теперь вы просите его стать продуктом, а не артистом». Эти слова ударили больно.
Встреча закончилась не соглашением, а напряжением настолько сильным, что его можно было резать ножом. Когда они, наконец, вышли, Чингук отстал. Тхэхён замедлил шаг, чтобы идти рядом с ним. «Ты в порядке?» – тихо спросил Тхэхён. Чингук попытался улыбнуться, но сказал: «Я не знаю». Этот ответ ранил сильнее всего. В ту ночь все думали, что конфликт останется за закрытыми дверями. Они ошибались. Позже той же ночью на корейском форуме появилось размытое фото. Чингук сидел один в коридоре, опустив голову, все еще в сценическом костюме. Без подписи, без объяснений, но и Яремуай заметили все. В течение нескольких часов взорвались хэштеги «Решетка протестюнкак», «Защитите Чингука», «Решетка летюнкак цриате», «Дайте Чингуку творить» и «Решетка трустхи артист», «Доверяйте артисту». А затем появилось короткое видео. Оно длилось всего 4 секунды. Тхэхён выходил из здания. Его глаза были красными, челюсть сжата. Ни улыбки, только тишина. В этот момент интернет взорвался, потому что Яремуай поняли, за кулисами происходит нечто грандиозное. Что-то огромное. Что-то, что может изменить все. Утро наступило слишком быстро. Заголовки были повсюду. Не официальные новости, а предположения, теории, замедленные клипы, скриншоты со сравнениями изображений и долгие дискуссии с анализом глаз Тхэхёна и молчания Чингука. И то размытое фото из коридора теперь казалось предупреждающим знаком. В общежитии было тяжело. Ни музыки, ни шуток, ни случайного смеха. Чингук сидел у окна, накинув капюшон, и смотрел на город внизу, словно наблюдая за чьей-то чужой жизнью без него. Тхэхён встал позади него. «Ты выглядишь неважно», – тихо сказал Тхэхён. Чингук обернулся. «Они просят меня стать кем-то, кого я не узнаю». Тхэхён стиснул зубы. «Это не ты». «Я не знаю», – прошептал Чингук. «Но что, если у меня нет выбора?» В этот момент Тхэхён принял решение. Он достал телефон не для того, чтобы написать менеджеру или позвонить боссу. Он открыл приложение для заметок и начал писать простое сообщение. Никакой драмы, никаких обвинений, только правда. Я стал артистом, чтобы делиться своим сердцем, а не терять его. И я не буду молчать, когда кого-то, кого я люблю, просят забыть, кто он есть. Он никого не отметил. Он ничего не объяснял. Он просто опубликовал это. И через 3 минуты это было повсюду. Яремуай замерли. Скриншоты разлетелись по лентам. Переводы появились за секунды. Фан-сообщества перешли в режим чрезвычайной ситуации, потому что они знали. Пост Тхэхёна не был случайностью. Он говорил от имени кого-то, и все точно знали, от чьего именно имени. Меньше чем через 10 минут телефон Тхэхёна зазвонил, неизвестный номер. Он вышел в коридор и ответил. «Тхэхён», – спокойно произнес голос. «Нам нужно поговорить». Его ответ был тихим, но твердым. «Я уже сказал все, что хотел сказать». Последовала пауза. «Это может повлиять на группу». Тхэхён посмотрел на Чингука через приоткрытую дверь. Затем он сказал: «Тогда, возможно, группе пора перестать притворяться, что все в порядке». Он закончил разговор, встречу и обсуждение. И в тот момент фандом осознал, что это больше не слухи. Это было начало чего-то большего, чего-то, что может изменить BTS навсегда. Здание было необычайно тихим в тот день. Ни съемочных групп, ни прессы, ни вспышек камер. Только 7 участников, сидящих в частной гостиной, окруженной стеклянными стенами, где шум города казался слишком далеким для того, что происходило внутри. Чингук молчал весь день. Слишком тихо. Он медленно встал, спрятав руки в рукавах худи. Его взгляд метался от одного участника к другому. Намджун, Чимин, Джей Хоуп, Шуга, Джин и, наконец, Тхэхён. Тхэхён встретился с ним взглядом и слегка кивнул. «Ты не один». Чингук вдохнул. «Мне нужно кое-что сказать», – произнес он. В комнате воцарилась тишина не из-за громкости его голоса, а из-за его тона. В нем не было нервозности. Никакой дрожи. Спокойствие было настолько глубоким, что казалось опасным. «Меня попросили отказаться от части себя», – продолжил он тихо. «От моей музыки, моего выбора, моего голоса». Никто не перебивал. «Я люблю быть Чингуком из BTS», – сказал он.
Но я также люблю быть просто Чингуком. Он сделал паузу. Затем он произнес фразу, которая изменила все. И я не хочу терять себя только для того, чтобы оставаться в комфорте. Эти слова не отозвались эхом. Они просто заполнили пространство. Чимин тяжело сглотнул. Шуга посмотрел вниз. Намджун на мгновение закрыл глаза. Тхэхён почувствовал, как его сердце сжалось, потому что фраза не была драматичной. Она была честной. А честность опаснее любого обвинения. Когда это стало достоянием общественности, никто не знал, кто именно допустил утечку. Никто ни в чем не признавался. Но в течение нескольких часов в сети начал циркулировать короткий транскрипт. Всего 3 строчки, без имен, без контекста, только одно предложение, выделенное жирным шрифтом. «Я не хочу терять себя, чтобы оставаться удобным». Эйяр и Муай замолчали, затем дали волю эмоциям, а затем перешли к защите. Хэштеги начали появляться все чаще. Фан-сообщества выпускали заявления. Даже те, кто не является фанатами, начали делиться этим, потому что это уже не было просто делом айдолов. Это было вопросом идентичности, контроля и права быть человеком внутри машины. Тхэхён и HYBE отреагировали. Тхэхён ничего не постил в тот вечер. Никаких загадочных цитат, селфи или обновлений. Он просто сменил фото профиля. Вместо улыбающегося снимка со сцены он поставил простой черный фон с белым текстом «Мы слышим вас». И интернет взорвался снова, потому что все поняли. Это не просто мимолетное увлечение. Это не был маркетинг. В их мире это была реальность. И история была далека от завершения. HYBE прервали молчание ровно в 9 часов утра. Никаких предупреждений, никаких анонсов, просто одно четкое, тщательно выверенное заявление, опубликованное на их официальных платформах. Короткое, вежливое и в корпоративном стиле. Мы постоянно поддерживаем творческий рост наших артистов, согласуя всю деятельность с долгосрочной стратегией компании. И все. Это было все. Ни имен, ни объяснений, ни заверений, и почему-то это только ухудшило ситуацию. Эйяр и Муай не восприняли это как утешение. Они увидели в этом попытку уклониться от ответа. Несколько минут спустя посыпались комментарии. Какое долгосрочное видение? Почему бы не обратиться к Чингуку напрямую? Почему это звучит как контроль, а не поддержка? После этого заявления тишина показалась громче, чем раньше. Внутри этого шторма, в общежитии, участники группы наблюдали за развитием событий в режиме реального времени. Чингук сидел на полу с телефоном в руке, пролистывая ленту, но никак не реагируя. Выражение его лица было непроницаемым. «Они не назвали твое имя», – пробормотал Чимин. «Им и не нужно было», – тихо ответил Тхэхён. «Все и так знают». Чингук наконец поднял взгляд. «Такое ощущение, что они говорят вокруг меня», – сказал он. «А не со мной». Намджун прислонился к стене, скрестив руки на груди. «Так корпорации защищают себя». «Но кто защитит нас?» – тихо спросил Чингук. Никто не ответил, потому что ни у кого не было хорошего ответа. Пост, изменивший ход событий, появился поздно вечером. Тхэхён опубликовал снова. Ни подписи, ни хэштегов, просто черный экран и одно предложение. Молчание не означает, что мы согласны. Это было все. Но это ударило сильнее, чем любое длинное объяснение. В течение часа это стало мировым трендом. Эйяр и Муай не требовалось больше доказательств. Они чувствовали это. Что-то за кулисами не заживало. Оно трещало по швам. Неожиданный звонок раздался в 1 час 37 минут ночи. Телефон Чингука завибрировал, скрытый номер. Он помедлил мгновение, затем ответил. «Чингук», – произнес спокойный голос. «Нам нужно пересмотреть твой контракт». Чингук закрыл глаза. И впервые в его голосе не было страха. «Тогда давайте поговорим о моем голосе», – ответил он. Линия замолчала, потому что впервые он не спрашивал, он требовал. Все началось со скриншота. Без логотипа, без бланка, без имен. Просто обрезанное изображение пункта контракта, анонимно опубликованное на небольшом форуме. Сначала на него почти не обратили внимания, но Эйяр и Муай замечают все. Пункт был простым, слишком простым. Артист соглашается отказаться от права финального одобрения всех сольных музыкальных релизов, визуальных концепций и внешних коллабораций по усмотрению компании.
Подписи не было видно, не было доказательств, что это касается Чингука, но время публикации было крайне неудачным. В течение часа переводчики расшифровали его. Юристы в социальных сетях объясняли, что это значит. Фан-сообщества предупреждали о потенциальных проблемах, потому что, если это правда, речь шла не только о музыке. Речь шла о праве собственности. В общежитии Чингук смотрел на скриншот в своем телефоне, сжимая кулаки. «Они хотят, чтобы я отказался от права финального одобрения», – тихо сказал он. «На все». Тхэхён хранил молчание. Ему не нужно было говорить, его взгляд выражал все. Намджун устало потер лицо. «Этого пункта там не должно было быть», – пробормотал он. «Не в таком виде». Чингук медленно выдохнул. «Такое чувство, что они просят меня исчезнуть за моим собственным именем». Тхэхён подошел ближе. «Ты не исчезнешь», – твердо сказал он. «Не под моим присмотром». В ту ночь никто не ложился спать. В здании HYB и на верхних этажах продолжал гореть свет. Стратегии юристы пытались найти способ сгладить ситуацию. Однако Тхэхён уже запустил цепную реакцию, которую невозможно было остановить. Он не просто поддержал Чингука, он публично поставил под сомнение саму систему управления талантами. Инсайдеры сообщали, что внутри компании назревал раскол. Часть сотрудников тайно поддерживала артистов, считая, что компания зашла слишком далеко в попытках тотального контроля. На следующее утро Чингук принял решение, которое окончательно изменило правила игры. Он не стал выпускать официальный пресс-релиз. Вместо этого он опубликовал короткое видео из своей студии, где он сидел за микрофоном без макияжа и сложной укладки. «Музыка – это единственный способ, которым я умею быть честным с вами», – сказал он, глядя прямо в камеру. «Если я потеряю право голоса в своих песнях, то Чингука из BTS больше не будет. Останется только Абало». Это было открытое объявление войны корпоративной машине. Тхэхён был первым, кто сделал репост этого видео, добавив всего одно слово – «навсегда». Это не было просто словом поддержки, это была клятва. Другие участники группы также начали подавать знаки. Намджун опубликовал фотографию их самого первого репетиционного зала, а Чимин – снимок их сплетенных рук. ARMY поняли послание. Если компания пойдет против одного, ей придется иметь дело со всеми семью. Единый фронт участников стал самой большой угрозой для акций компании. Паника среди инвесторов привела к тому, что генеральный директор HYB был вынужден лично прибыть в общежитие группы для переговоров. По сообщениям очевидцев, встреча проходила за закрытыми дверями более 5 часов. Тхэхён и Чингук сидели плечом к плечу, отказываясь идти на компромиссы, которые лишали бы их творческой свободы. Они требовали полного пересмотра пунктов контракта, касающихся права на финальное одобрение. Они больше не были новичками, готовыми на все ради славы. Они были артистами, знающими свою цену. В итоге компания была вынуждена пойти на беспрецедентный шаг. В официальном заявлении, опубликованном поздно вечером, HYB признала необходимость обновления политики в отношении автономии артистов. Это была тихая, но грандиозная победа. Пункт о лишении права голоса был официально удален. Чингук вернул себе право на свою музыку, а Тхэхён доказал, что голос одного человека может пробить даже самую толстую корпоративную стену, если за ним стоит правда и верный друг. Мир музыки замер, осознав масштаб произошедшего. Это событие создало прецедент для всей индустрии поп. Молодые трейни и артисты других агентств увидели, что за свои права можно и нужно бороться. Тхэхён и Чингук стали символами новой эры, где человечность и искусство стоят выше маркетинговых стратегий и графиков прибыли. Их связь, которую многие пытались назвать просто бизнесом, прошла самые суровые испытания и стала только крепче. Несколько дней спустя их видели вместе в небольшом кафе в Сеуле. Они выглядели уставшими, но на их лицах впервые за долгое время были настоящие, искренние улыбки. Чингук больше не смотрел в пол, а Тхэхён не сжимал кулаки от гнева. Они знали, что впереди еще много трудностей, но теперь они были уверены, пока они стоят друг за друга, никто не сможет заставить их замолчать. ARMY праздновали эту победу по всему миру, понимая, что защитили не просто кумиров, а право человека быть самим собой. Эта история еще не закончена, ведь борьба за искренность в искусстве идет каждый день.
Но сегодня мы точно знаем, Тхэхён и Чингук не позволят системе сломать их сердце. Они выбрали путь правды, и этот путь привел их к настоящей свободе. Мы будем продолжать следить за этой историей и поддерживать их на каждом этапе их невероятного пути. На этом наше экстренное включение подходит к концу. Если вы хотите первыми узнавать о новых подробностях этой истории и поддерживать Тхэхёна и Чингука вместе с нами, обязательно подписывайтесь на каналы Таоюн Комперсант Джангкук и на наше сообщество. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить продолжение, и пишите в комментариях, что вы думаете о поступке парней. Ваша поддержка – это то, что дает им силы бороться дальше. До встречи в следующем видео.